А вот и вторая часть по ГЕЦу. Замена гидрокомпенсаторов никак не помогла. То есть, если вы не видели еще, вот ссылка наверху в уведомлении, это там мы меняли гидрики. Немного погуглив, нашли такую информацию, что возможен виновник этого стука плунжер масляного насоса. И, либо шатунно-поршневая группа. Но решили начать с малого, все равно плунжер-то поменьше стоит, чем делать капиталку на двигателе. И решили просто поменять плунжер. И вот что у нас из этого получилось. Hyundai Getz. У нас вторая часть. Стук-то не пропал после замены гидриков. Поэтому вот заведи. Сейчас мы послушаем. Открой капот тоже еще. Вот все слышно. В первом я менял гидрики. Во втором все равно ничего не пропало. И потом, послушав, стало, короче, понятно, что где-то снизу стучит. И все. Поднимаем, снимаем защиту, там смотрим. Сняли защиту, тогда слушали, звук прям четко идет из поддона. Не сверху, а именно отсюда. Не знаю почему. Сейчас, значит, что? Необходимо открутить трубу приемную, чтобы ее чуть вниз приотпустить, так как она не даст поддон нам вытащить. Ну и открутить сам поддон. Тут защиту вот эту пластиковую снять. Вот тут есть такой вот болтик, один, который прям за глушителем, вот он. И к нему очень хреново подлезать. Короче, походу сам глушитель надо это откручивать. Не смогли мы, подлезть к одному единственному болту поддона. Он располагается прямо за выпускным коллектором, то есть там за катализатором. Ни пьяным, ничем вообще не получится. Поэтому сразу откручивайте выпуск. То есть сверху откручивайте гаечки там. Ну и снизу там болт один держит. И все, его даже вытаскивать не надо. Вам просто чуть отогнуть, и все, у вас будет доступ. Сам глушитель открутили, вот он болтается, и дал свободный доступ к болту. Все, снимаем поддон. Плунжер масляного насоса находится вот за этой гайкой, около засасывающей трубки. У нас научный язык тут. Засасывающая трубка. Раз уж мы сняли поддон, то решили посмотреть и шатуны. Ну, может, они на коленвале уже болтаются, там мало ли что. Но они все стоят, все четко вообще, там ничего не болтается. Открутили масло, заборный этот. НО. Ну, почистить, продуть, мало ли там что. По идее, тут меняется также прокладочка. Так, ну ладно. У нас надо заменить плунжер масляный. Он вот тут вот за болтиком. Ух ты. И маслица оттуда польется.
сколько-то. Плунжер где? А плунжер там остался. Эй. О, идет, есть контакт. Вот он. Ну. Да она ко всему магнитится, блядь. Да что ты масло-то ловишь? Дурак, блядь. Так, ну и что, вот оно. Новая, старая. То есть пружина, во-первых, уже как бы подпросевшая такая. На этом не сказать, что какая-то выработка, но идут они новые вот с канавочкой. Не знаю вообще для чего, лишь бы это помогло и убрало стук. Колечко убираем. Чем-нибудь подковырнуть бы. Опа. Она старая. Меняется тоже все Так. на новое. Ну, заталкивается плунжер, потом пружинка, потом колечко. Все, вот оно раз входит. Пружинка-то пружинит сейчас. Ну так. Все. Это вам не это. И затягиваем. В общем, плунжер на месте. Мы сейчас чистим от старого герметоса место под крышку. Чистим саму крышку. Ну, обезжириваем, мажем герметиком, ставим на место. Вот заветный момент. Завели, но стук, блин, остался. Меньше стало. Смысл, вот он есть. Да. Его еле слышно. Вообще вот он пропадает. Звук-то пропадает. Но не уходит. Ну может масло то, что сейчас до гидриков прогонит, может там, не знаю. Он немножко стал потише, но все равно он остался. Мы уже, не знаю, все смотрели уже, сколько людей только не советовали. Разные варианты, но ничего не помогает. Но хотя тут-то все равно. Если вы знаете, в чем причина, то пишите в комментариях. То есть до сих пор, скорее всего, если я вот сам не обновлю какой-нибудь комментарий, внизу не напишу, типа, вот мы нашли. Если его не будет, то значит мы так причину не нашли. И до сих пор эта машина ездит, ну, с таким вот стуком, достаточно неприятным. В предыдущем видео вот я сделал уже такую штуку, и сейчас опять. Замена плунжера. Итак, время
Наверное, также где-то в районе 4 часов на все про все. Специнструмент какой-либо, ну, также не требуется. Ничего, обычные все ключи, там ничего такого нет. Уровень стресса, наверное, ближе к низкому. То есть там вообще сняли защиту, сняли поддон, заменили плунжер, обратно закрутили, все собрали обратно, все залили масло. Любой справится с этим и без особых нервов. Надеюсь, это видео было кому-то полезным. Ну, что первая, что вторая часть. К сожалению, нам вот это вот не помогло. Может быть, поможет и вам. Так что не бойтесь брать сами ключи в руки и крутить гайки. Всем удачи, всем пока.